Микрофон возьми. Не слышно. Вот так вот. 21-я ночь, понедельник. Очертания столицы во мгле. Сочинил же какой-то бездельник, что бывает любовь на земле. И от ленности, или от скуки, все поверили, так и живут. Ждут свиданий, боятся разлуки, и любовные песни поют. Но иным открывается тайна, что почеет на них тишина. Я на это наткнулась случайно, и с тех пор все как будто больно. Много жизненных чих, встречающих жизни. Людям приходят и уходят, как потухшие петли. Они рядом, когда нету бед, когда помощи вовсе не просишь. Но наступит один только день, и их словно нет и не будет. Ты кусаешь от боли себя, от бессилия нерасторопно, несмотря ни на что, никуда. Мы зовем их снова задорно, ищем их среди тысяч мест и ждем, будто нам нипочем. А люди закрывают глаза на наше с тобою старание и улыбаются, ни в чем себя не виня. Безотказно и неосторожно. Но если бы вы понимали, скольким стоило это везение, как они ждали, надеялись, верили для того, чтобы попросили прощения и не уходили больше никогда. И в надежде, терзая себя, ты читаешь наши молитвы, понимаешь, что это было не зря. Люди, будьте добрее, не таите злости в себе, и увидите, что это презрение отразится скоро в молоде. Вы любите друг друга сильнее так, чтобы не отпускать. И когда наступит пик наступления, обернитесь.